Он боялся одиночества. И именно поэтому никогда не был по-настоящему близок. Он редко оставался один. В его жизни всегда кто-то был рядом. Сообщения, встречи, голоса, заполняющие пространство. Со стороны казалось, что он окружен людьми, что ему незнакомо одиночество. Но это было не совсем так. Он боялся тишины. Не потому, что в ней было пусто, а потому, что в тишине он начинал слышать себя. Ему было важно, чтобы рядом кто-то дышал, что-то говорил, чего-то ждал от него. Присутствие другого давало ощущение, что он существует. В отношениях он был внимателен, чуток, осторожен. Он умел подстраиваться, сглаживать углы, чувствовать настроение. Он знал, какие слова лучше не говорить, какие мысли оставить при себе, какие чувства не показывать полностью. Он называл это заботой. Когда ему было больно, он улыбался. Когда что-то задевало, говорил, что все в порядке. Когда хотелось уйти, оставался. Не потому, что любил, а потому, что боялся остаться один. Он не позволял себе быть неудобным, не позволял раздражаться, не позволял сомневаться вслух. Ему казалось, что если он покажет себя настоящего, слишком сложного, слишком противоречивого, слишком живого, его перестанут любить. И тогда он выбирал безопасную версию себя. Со временем он заметил странную вещь: чем дольше он был рядом с кем-то, тем дальше чувствовал себя от этого человека. Он делился временем, привычками, телом, но не собой. Внутри него оставалось пространство, куда никто не входил. Не потому, что туда не пускали, а потому, что он сам не знал, как туда привести другого. Он привык быть понятным, а не настоящим. Иногда, в редкие моменты честности, он ловил себя на мысли: «Меня любит». Но любит ли меня, или ту версию, которую я показываю? Эта мысль была опасной. Он старался ее не развивать. Ведь если задать ее всерьез, можно остаться без ответа и без опоры. Он боялся одиночества, но не замечал, что давно живет в нем. Только не в пустой комнате, а рядом с другим человеком. Самое тяжелое было не то, что его не понимали, а то, что он сам не позволял себя понять. Он прятал важное под слоями вежливости, заменял честность аккуратностью, близость стабильностью и называл это любовью. Однажды он понял: близость — это риск. Риск быть непонятым, риск быть отвергнутым, риск показать то, что нельзя отредактировать. И именно этого риска он избегал всю жизнь. Он боялся не одиночества. Он боялся оказаться собой и увидеть, что этого может оказаться недостаточно. В какой-то момент он позволил себе маленькую вещь. Он сказал то, что обычно не говорил. Не идеально, не мягко, не вовремя. И мир не рухнул. Кто-то одолился, кто-то не понял, кто-то ушел. Но в этом освобождающем пространстве появилось странное чувство, похожее на дыхание. Он понял: можно быть не одним и быть одиноким, а можно рискнуть одиночеством и впервые оказаться рядом с кем-то по-настоящему. Он все еще боялся, он все еще сомневался. Но впервые он выбрал не страх быть одному, а шанс быть живым рядом с другим. И это было начало близости. Не идеальной, не безопасной, но настоящей.